кто мог отлучить нас от земли рожающей? Скорбь или чума, или гонение, или голод, или меч? Никто. Никто не мог отлучить от земли народ русский. Ни плеть, ни татарин, ни мытарь, ни сатрап. Даже будучи рабом, он не помыкал землею своею. Отчего же 33-й год? Отчего мор? Разорение, голод, мертвецы. Миллионы по Поволжью, по Черноземью, по Украине. А ведь ни чумы, ни засухи, ни набега. От чего? Еще в детстве слышал я от дедов своих, деда от пращуров, стояло посреди Приволжской степи село большое, богатое, с Божьим храмом. Села никакого нет. Слышали деды, на Пасху, в Страстную субботу, перед крестным ходом, дрогнула под церковью земля, и опустилась она со всеми куполами, с ликующими прихожанами в преисподнюю. Ну и не стало дна. Поднялся гул, колокола, говорят, неумолчно били, и возносилось к небу святое песнопение. Вот с той поры ушли люди на другое место, вглубь степи, на чистую речку Игрицу, к темным омутам. Поставили дома, вздули очаги, вернули уклад, подняли землю и стали вековать. Такова легенда. Но хоть и просторна была степь, и не было ей края, да земля-то была сатрапия, и крестьянин ею вольно не владел, и из века в век уповал стать ее свободным хозяином. Thank you.
Чью землю воруете? Земля наша! Земля царева! Земля Богова! Испокон наша! От государя-освободителя! Да ты казенная! Ура! Земля наша! Да ты наша! Кто такое? Смерть по праву дьяволу празднивый, и живот миру твоему даровавый, сам Господи упокой души усопших раб твоих, Петра, Андрея, Иоанна, Симеона, Кассиана, Фомы, вместе светли, вместе злачни, вместе покойне, от нюша болезнь, печали, воздыхание, всякое согрешение, содеянное ими словом или делом или помышлением, яко благий человека любит Бог прости. Яко несть человек, и же жив будет, и не согрешит. Ты воедини, правда твоя, правда твоя, и слово твое Мужики, усы повесили. Наколупали дел, сокрушаемся. Мало нас дураков бьют. Да так беда! Не вразумила мать пречистая. Славные, держава может положиться только на вас, на русское крестьянство, которое испокон верно самодержавию. Царь и народ, в том Россия, и вы ее кормильцы. Но как может человек развить свой труд, проявить сноровку в том труде, когда он знает, что обрабатываемая им земля через некоторое время может быть заменена другой, что плоды его труда будут делиться не на основании общих законов, а по обычаю. Когда он по круговой поруке может быть ответственен за налоги, не внесенные другими. В таком положении крестьянство не может мощно идти вперед.
не может в будущем иметь мировое значение, которое ему предуказано природою вещей, а может быть и судьбою. Нужно прежде всего поднять дух крестьянства, сделать из них действительно свободных и верно подданных сынов государя-императора. Афанасий Ильич, теперь вы. Крещеные! Его высокопревосходительство граф Петр Аркадьевич Столыпин, наш саратовский генерал-губернатор, жалует вас своей милостью. Вы честно, в поте лица трудитесь на хлебной ниве. Слава вам! И Гурьяну Дармидонтовичу Савкину слава! И Илье Спиридоновичу Рыжову, и брату его Сергею Спиридоновичу, и женам их, и детям, всем хлеборобам, хлебопашцам, кормильцам слава! Дабы и дальше жили вы в мире, в своей общине, его высокопревосходительство предлагает в виде исключительно поощрительной меры получить вам из общинной надельной земли отруба. А из чем едят он трубиеньки? Отруба, мужики, это дело сугубо добровольное. Община выделяет в соответствии с просьбой каждой трудовой семье пахотную землю в размере до 15 десятин. Сколько, сколько? Пятнадцать десятин. Эта земля становится вашей собственностью. Ее можно закладывать, продавать, оставлять по завещанию, дарить. В то время как сейчас на общинных надельных землях вы лишены подобных преимуществ. Право выхода из общины предоставляется каждому хозяину без ограничений. Это открывает, как сказали его высокопревосходительство, широкий простор для инициативы сметки. Граф Петр Аркадьевич проявляет к вам трудовые затонцы, милость сугубую! Да поможет вам Бог! Ура! Так это ты и есть Гурьян Савкин? Он, ваше высокопревосходительство. И ранее наслышано тебе. Знаю, хорошие сыновья родились у Дармидонта Савкина, хранителя фамилии. Первыми они сушали болото, сеяли коноплю, лен, потом рожь, пшеницу. Оттого и Савкин затон. Знаю. Назначаю тебя главным распорядителем по наделу отрубов. Будешь отцом трудовому крестьянству. Берусь. Берется. С Богом. А Савкин прижмет. Теперь отруба в его лапах будут. А он их без барыша не отдаст. Да коли на общине земле руки греет, так тут и подавно под самую завязку брюхо набьет.
О чем ропщите, мужики? Выходи, у кого сомнения. Дозвольте. Выходи. Спасибо царю-батюшке. Спасибо графу Петру Аркадьевичу. Спасибо земскому начальству. За землицу спасибо, да. Мы за нее мужицкое ребра крушим. А ее землица-то в российском царстве-государстве имеется в излишке. Ну а что в излишке, то мало ценится. Вот и подобрали ее тысячами десятин. Графья Шереметьевы да Чекмазовы, Гардины да Ягодновы, Нарышкины да Корюшонковы. Вот им там, мужикам, на погосте, по три аршина. А вам, мужики, на всю семью, на твой выводок, Касьян, по милости Петра Аркадьевича, на все рыла по 15 десятин. Это же во сколько! В лаптях не обойдешь. Ладно, лошаденка у тебя одна, Касьян, другого тягла домовой да баба. А завтра ты эту землю под закладную, али мироед тебя за долги подомнет. Вон он, Гурьян Савкин. Общий куст закона прихватить не может, а наследственный приберет к рукам по любой мужицкой беде. Спасибо. Спасибо графу Петру Аркадьевичу за новую петлю на нашу мужицкую шею. Только Ваньку мне жалко. Матвея жалко, Савелия. Всех. Вон они лежат там на погосте, кровью умытые. Шили, брюхо от половы пучило. Померли, земли наелись, пучит. А мы колени гнем. Бьем лбом озим. Хватит благодарить. Пора уже проснуться. Открыть глаза. Бери, мужики, колья, бери вилы, оглобли, востри пики. Терпения нет. Бунтуй, мужики, котина Чекмазова. Бери всю землю до копейки, дели меж собой поровну. Кто таков? Так что Орланин, ваш высокопредседательство? Взять мерзавца. Хватай его! Беги! Бунтуй, мужики! Бунтуй! Беги! Чем повезли нас туда, без патронов, с одними ширинками да иконами? Зачем? Не помог и Георгий Победоносец. Побили нас, как рассукиных сынов, чистую размотали. А зачем, я тебя спрошу? Что мне до тех желторожих? Пущай бы наш царь один на один сцепился с Микадовым-то и волтузили друг дружку. У нас и без епошек хватает врагов. Один Савкин чего стоит? Живой, что ли, старик? Да. Черт тебя заберет. 200 лет будет жить Бирюк. Давил он нас. Шибко давил. Чуть вовсе не выдавил душу живую. А ты че вовсе никакой защиты простому народу. Над Богом издеваться. Как граф стал и пиндал ему силу над землею. Пустую руку нельзя протянуть к той землице. Подавай христопродавцу красненькую. Ты вот что, Петро. Балакаешь, могонько. Слушай меня, я тебе дурного не присоветую. Про войну и про желтомордов помалкивай. Попридержи язык-то. Не ровен час вырвут. У императора голова-то получше твоего устроена. Сам знает, что делать, с кем воевать и прочее. Это он знает. Ну да ладно. Скажи, Карп Иванович, как вы тут жили, не тужили? Что нажили, что прожили? Кто помер, кто поженился? Как жили-то? Да как тебе сказать? Всяко было. Бог не видеть нечего. Из вашей трубы дым шел, из моей тоже. Кто варит щи со свининкой, а кто с одной святой молитвой, а дым одинаков, одного цвету. Кому очень промыват, а кому выядат. Вот так вот. Оу, трудно стало быть жили. Тяжело, Петро.
Ох, тяжело. Я пешком, поезжай. Обвыкнусь малость. Пустое затеяно, батя. Пустое. Что нам с того, коль за 1000 верст в Петербурге сидит граф Столыпин и с императором про наши дела говорит? Нет, ты мне тут-то вот, на месте дай права. Тут-то дома мне позволь. Чтобы я мироеду Гурьяну Савкину сопротивляться мог. Чтобы он меня за отруб тот побором не душил. Вот где мне позволь. А что в Петербурге, то нас не касаемо. Эх, служивый. Вот тебе и эх. Он Гурьян-то у власти. Обласкан. От того хаб за горло любого, чтоб душа вон. Какой с тобой, Петро? Глуп ты еще. Глуп. Да разве умом у нас живут? У нас с поклоном живут. Аль обманом. Так что, что ни делай, как ни кружись, но нам, сыновья, без поклону, Савкину без обману никак нельзя прожить. Такова она жизнь, такова она есть. А только нам надо сдвинуться теснее Харламовым, чтобы хозяйство уплотнилось. А как? Ты бы на гору, а черт за ногу. Садом-то родом не прокормишься. Земля роду нужна. Сколько же ему дать? Неправда идет все. За правду надо деньги давать, а не за брехню. Ладно, молод еще. Совет держать. Аверьяныч, спаси. Укрой. Пристрелят, сволочи. Не могу. Федя, пойдем со мной. Тебя спрячу. Тебя никто не найдет. Скорее, скорее. Ну, беги за мной. Где он?
показывай, где Арланин. Ты, Гурляныч, на меня не кричи. Я ведь этой твоей штуки не боюсь. Ишь, выставил ружье-то. Сами упустили, сами виноваты. Видать, плохи вы, царевы, слуги. А я ничего не бачив. Понял? Дядь, я видел. Только не знаю, кто мимо нашего сада пробегал. Прямо в Салтыковский лес. Шасть. Вон по тот покленик нырнул. Гляньте, вон по тот. Зачем пожаловал, Ланиковый? На поклон к тебе, Гурьян Дармидонович. Сделай божескую милость. Помоги. Ну? Большой семье земля нужна. А у тебя же сад есть? Одним садом семью не прокормишь. Ну что ж, пойдем поговорим. Здоров ты, Михайло, крепок еще. Любому цареватступнику хребтир это переломаешь. В Петербурге и Москве опять подняли голову инти. Ну, как их? Мерзавцы, я бы их всех до единого. Всем на поклон, ну? Хочу больших гумен отрубной клин взять. Вот яблок продам, деньжата на справку будут. Так-то. Не полагается, Верьяныч, приезжим да инородним-то. Только лед коли общество разрешит, а ли нашего затону старейшины. Ну кто же, как не ты, Дармидонович, самый, что не надеюсь, старейшина над всеми нами. Челом бью тебе, помоги. Я знал, что ты придешь. Не минуешь. Да разве так челом-то бьют? Об землю харей, харей надоть. Да в ноги, в ноги. Гордыню-то ты свою брось. Ну? В ноги падать не буду, Гурьян Дармидонтович. Помру, а не буду. Ну и подыхай со своими хохлятами. На брюхе, а приползешь. Уйдем, пьядушка. Батюшка ты мой, смилуйся, не погуби. Не бывать тому. Дети у нас внуки. Мало-мало меньше. Петр с Японской вернулся покалеченным. Как же нам без своей земли-то? А Мишка мой глупый, гордый, простил бы ты уж его. Нет и нет. Господь с тобой, Дармидонтыч, смилуйся. На вот, возьми красненькую. Ладно уж, ради тебя, да хохлят твоих, а то б не в жизнь. Храни тебя, Господь. Ну, пошла, окаянная. Ой, статна! Ой, румяна!
чисто спела вишенка! Брось! Брося! Тять! А тять! Прока яная! Тять! Высватайте мне Фросю вишенку! Хорошая девчонка. Цветок лазоревый. А показался ли ты ей? Любит ли? Любит, не любит, а коли мать с отцом порешат, никуда не денется. Ее и не спросят. Правильно, не спросят. Так как же, Микола, показался ты ей, аль нет? Не знаю. Че ты? Че ты? Ощерилась-то? Это плохо. А ты бы сначала спросил, а потом уж. Ну да ладно, попытка не пытка. Только вот что я тебе скажу, Микола. Коли увидишь не по сердцу ты ей, не по душе, отпусти с Богом. Не будет у вас жизни. Измучайте друг друга, измочалите раньше времени. И ох, как долог покажется вам век ваш. Попомни мои слова. Так. Клади-ка, мать. Спасибо, Христос. По что пришел? Сына женить хочу. Ух ты! Ну, проходи. Это кого же? Средненького батюшка. Вам, матушка. Ребятишкам вашим. Николая, значит, мною нареченного. Его батюшка. Хорошее дело задумал, мирское. А она-то кто? Да дочь Рыжова, Ильи Спиридоныча. Это Фроська-то, вишенка. Она, батюшка. И выбор невесты хорош. Доводилось часто видеть сию отроковицу в храме Господнем. Набожна, скромна, будет доброй женою мужа своего и хорошей матерью дети своя. Да благослови Бог. Так по такому случаю... Не пью ведь, батюшка, чай знаешь. Даже по такому случаю не пью. Спасибо вам, батюшка, отец Василий. Спасибо, матушка. Доброго здоровья, кум! Доброго здоровечка! Доброго здоровечка! Доброго, коль не шутите. Прослышали мы, Илья Спиридоныч, про то, что у тебя есть курочка-молотка. Вот мы пришли узнать, попытать, не продашь ли ты ее для нашего петушка? Есть курочка-молотка, да велика цена. Неужто не срядимся? Ну, чё ж не срядиться? Товар хорош, какой же купец откажется? Милости просим. Проходите, проходите, гости дорогие. Проходите.
Ильюш, родимый, да глянь ты на нее, голубушка, да за кого ж ты ее? Да краше нашей вишенки не сыщешь во всем белом свете, не бери грех на душу. Вишни. Молчу, молчу, Ильюша. Проходите, проходите, гости дорогие. Спасибо. Батюшка! Батюшка! А ты замолчи. Батюшка! Господи, Иисус Христос, Господи. Садитесь, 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 гости. Ну что же, Илья Спиридонович, сказывай кладку-то твою. Ну, перво-наперво ведро вина. Водки, значит. Так? Немало ли будет? Мясо пудика полтора. Так? Шубу овчинную для невесты, значит. Дубленую, чтоб. Так? Денежек. Три красненьких, 30 рублев, значит, так? О, Господи, не забыть бы чего. Господи, Боже ты мой. Побойся Бога, Илья Спиридоныч. За 30-то карбованцев лошадь купить можно, а ты, окромя еще рублей на 150 всякого добра требуешь. Куда же это годится? Да, за принцессой то меньше просят. Да бает, петушок, ты больно плюгавенький. Так ведь что с того? Иной красив, да гол, как сокол. Красен рожей, да тонок кожей. Ну, коли Харламовы люди при деньгах, породнимся, значит, будем сватьями. А нет, погожу еще годик-другой. Может, побогаче мужик отыщется. Послушай, Илья Спиридоныч, нашу кладку, что мы положим. Ведро вина так и быть даем. А мяса и полпудика хватит. Откель у меня мясо-то. Хозяйством недавно обзавелся. На яблоках мясо не растет. Растет. Ну, шубу так и быть огореваю для любимой невестки. Обувку тоже. А насчет деньжат не обессудь. Нет у меня грошей-то. Мне твои гроши не надобны. Ты мне рубли клади. Ай, тоже не растут. Ну, а коли не растут, так нечего и дело затевать. Без вас отыщутся сваты. Моя дочь в девках не засидится. Верно. Верно-то оно верно. Да кто больше Михаил-то положит? Разве что Митька Резак за своего Ваньку драчуна. Так и тот удавится за копейку. Покажи ему семишник. Вели с Кулугурской колокольни сигануть. Сиганет, как миленькой. Он вроде тебя тоже любит на дармовщинку-то. А ты, голоштанный брехун, зачем приперся в мой дом? Тоже мне сват, брат, голи разнесчастные. Вон ширинка порвана. Идешь по деревне колоколами своими звенишь. Срам! Туда же мирские дела суется. Стыдно. Стыдно, кум. Человека бедности попрекать. Ты ведь христианин, а? Ты меня не учи. Ученый учи только портить. А ну-ка, пошли, пошли, Михайло, отца два. Разве с таким жмотом кашу сваришь? Ну вот и с катертью дорога. Эх, Спиридоныч. До свидания. Дяденька,
Сладенький, тятенька. Дяденька, не отдавайте меня за хохла этого. Глазоньки б мои на него не смотрели. Завтра, завтра прибудут другие сваты. Вот увидите, прибудут. Дяденька, сладенький. Ну, Будя, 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 Будя. Яйцо курицу начинает учить. Своя голова на плечах, слава богу, есть. Сам решу. Отца учить грешно. Иди, иди, соплячка. Умер против глаза сны, положил еси магнатник венцы, от камень честных живота просишел тебе, и дал еси Собьё. Здоров. Просишь, что ли? Вишенка. Она. А чё? Чё? Ну, пошла, а?
На, петух, твою шлёп! Пошла, корявая! На! Пошла! На, мать твою! Пойдёшь, нет? На! На, пошла! На! На! Что все ты робишь? Что робишь? Что робишь? Она не идет! Не тянет! Суки ты, сын! Он не хочет! Ворота поначалу бы открыл. Ну, ну, ну. Ага, держи, шельмец. Тащил, а ты лошаденку мучил. Нет, женить. Женить себя надо. Лоботряс. Наташку Пытину за тебя просватаю. Девчатко, я тебя знаю. Ты Уля Короткова. Я правду говорю? Правду, Уля. А тебя как зовут? Михайло Харламов. Не слыхала? Из Панцеревки дядя. Настасьи Хохлушки сын. Я видел много раз тебя зимою, когда из Саратова к матери приезжал. До свидания. До свидания. Thank you.
Ваня. Чего? Бежим, Ваня. Чего? Ваня, бежим. Чего бежать-то? Бежим. Боюсь я чего-то, Ваня. Чего? Не знаю чего, но боюсь. Добрая погодка. Такая с недельку постоит. С уборкой управимся и зябью. Не губи, не губи нас, Спиридоныч. Скинь кладку, тогда за меня Фросю. А да, хохлу Харламову не отдал. Не вам, резакам, чита, а тебе. Ведь любим мы, ну. Будя, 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 об счастье ее пекуся. Последняя она у меня. Черти тебя принесли. Что ей твоя рожа? С голоду подохните. Отказ вам, полетаю в отказ. Вот и весь мой сказ. И не обессудь. Ну! Хлеб, соль. Ваш Скоротин. Злодей в селе. Сам видел ты истинный святой крест. Давеча, поглядел. Карпушка Колунов супостату в погреб. Харч понес. А солнышко садилось, умереть стало. Я за ним, он в огородишко. Гляжу, там государственный царев преступник Федька Орланин объявился. Вот я истинный вам святой крест. Распечатай. Возьми заводскую, саратовскую. Садись, садись, Ферапон. Я при исполнении, Дармидонович.
Да погоди ты, Егор Алексеевич, погоди. Дело-то ведь какое государственное. Его обмозговать надо. Надо, Егор Алексеевич, ох, как надо. Ведь его голыми руками не возьмешь. Тот, я смотрю, Карпушка вроде как сам не свой стал, а умом вроде тронулся. Сзади окликнешь его, он вздрагивает, лицом бледнеет. Ну-ну. И про вас все. Вроде как бы ненароком спрашивает, где вы, да что вы. Я и смекни, че ты боишься? Что-то у тебя в матне уды потные. Ну, сволочь галаштанная, от социала. Взять его надоть, а то уйдет еще не приведи бог. Надо, надо, самое время, братья Егор Алексеевич, самое время. Оружный он? Да бог его знает. Наверное, при револьверте. Может, из засады, как Бирюка застрелить? Живьем надоть. А если палить начнет? Пуль-то она ведь дура. Бредишком. Бредишком. Рыбка-то она и попадется. Сеточку поплотнее накинуть. Куда он денется? Мужиков. Но. Мужиков бы скликнуть, Егор Алексеевич. Нас вот трое, Ферапон четвертый. Боль, Егор Алексеевич, ну ведь знаешь, болен я. Ну жжет, жжет жаба проклятая, ну огнем горит, жжет. Вот охолонься возле омута. Небось, за выдачу царева преступника награду ждешь? Ну ведь это полагается. Стало быть, женишь второго сынка, Ильяныч. Вот она жизнь-то какая. Давно ли сам парнишкой был? Давно ли сам за девками бегал? Виноват я перед тобой и перед дочерью своей виноват. Помирать уж пора, срок подходит. А чем замолю грех великий мой, не простите мне никогда. Господь простит. Что Господь? До него высоко. А вы? Вы вот рядом. Увижу, сосет тут, мочи нет. Гляну на ульку-то, сердце кровью так и тянется. Что я наделал, кобель старый? Примечать я начал, Авелий Иванович, что она опять к тебе прикипела глупым сердцем своим. По ночам имя твое называет во сне. Яблоки, ягоды разные домой приносит. Догадываюсь, из твоего сада. А вчера вытащил из сундучка девичье свое платье.
нарядилась и к зеркалу. И так повернется, и это слезы. Чего ж так припозднился? Чем могу? Ты, кажись, что-то хотел сказать? Хотел. Что ж, говори. Отдайте за меня Улю. Сразу видно, зелено, неопытность. Разве так дела одним махом делаются? Ну, положим, отдам я за тебя Ульку, а завтра ты ее с детишками по миру пустишь. Ни кола, ни двора, никакой скотины у тебя нету. Вот то и оно, Михаил Аверьяныч. Нет, не отдам я за тебя Ульку. Разве я враг своему дитю? Хочешь, иди к нам, зятья. Я уж при годах, старуха померла еще летось. Дело к старости идет. Будешь хозяйство вести? Нет, Патифар Кондратович, в зятья я к тебе не пойду. У меня есть своя хата в Панцировке. Мала да своя, и хозяйство у меня будет свое. Вот они руки, видишь? Посажу сад. Вот вам и хлеб, и деньги. Только отдай за меня Улю. Не хочешь, не надо. Дело твое. А насчет сада ты, Аверьяныч, зря торопишься. Поломает тебе ребра Гурьян Савкин. С ним шутки плохи. Посторожней, парень. К тому же Ульяна ихнему Андрюхе приглянулась. Не ровен час, сбрось в омут, ты концов не найдешь. Я Савкиных не боюсь. И вишневого омута не боюсь. Вы только отдайте за меня Улю. Век буду помнить, Патифар Кондратович. Ульяна, ты что там стоишь? Пойди сюда, дочка. Не губи меня, дяденька, не губи. Он хороший, добрый, я люблю его. Сыц! Все равно мне без него не жить. В омуте утоплюсь. Сыц, мерзавка! Из чего задумали? Не бывать этому, Ульяна! Слышь! Не бывать этому! Забирай свою дочь, старик! Кричи! Казни нас! А она меня любит! И еще один тяжелый грех на душе моей, Аверьяныч. Каюсь, как перед Богом. Прибегала как-то дочка из твоего сада и говорит, что видела там Федора Орланина. Я возьми, да и шипни Ферапонт Мельнику. А тут Пивкину накрыли Гавриловича. Зарестовали. А ныне, сказывают люди, в Сибири его. Вот это погано, Патифар Кондратович. Федор нам зла не делал. За что ж ты его погубил? А нечистый меня поймет. Выслужиться верно захотел. Властям угодить. Властям угодить. Вот она, темнота-то наша. От нее и все зло. А ведь не такие мы, Кондратыч, не такие. Вчера я вот опустился к омуту воды для питья достать. Зачерпнул в пригоршню, поднял, а вода-то чистая, прозрачная, как слезинка. Это только с виду омут черен да страшен, кажется.
Вот так и мы, Кондратыч. Подними нас повыше, поближе до солнышка. Засветимся тоже. Потому как душа, она у народа чистая, прозрачная, родниковая. Только тучи над ней черные всегда висят. Оттого она черной, да страшной иногда оборачивается. Да. Вот взять хотя бы тебя, Кондратыч. Ведь всякое балакает про тебя. И больше всего худое. Я и сам грешен, плохо, погано думал про тебя. А ты вот пришел, раскрыл пораненную душу свою, показал все болячки, и я увидел, что не черна, а больна она у тебя. Здорово, кум. А, здравствуй, сват. Зачем пожаловал? Монгол-то этот. Ты, Аверьяныч, не верь ему. Обманет, обкрутит и продаст. Ты, сват, зря на него. Подифор, ничего, человек. Зверь, да, спит. Чуть гневаешься на нас, сват, а? Ославил я тебя тогда складкой-то на все село. Ладно, сват, лишь бы они-то любили. Полюбятся, коль надо будет. Поженить их нам надо побыстрее, детей-то. А, сват? Пора бы. Как бы это, приличествующее нашему положению? Ну, чай-то не княжна она у меня, да и твой-то не шибко, барин. А? С родственников у нас с тобой раз-два дообщался. Подводы три хватит, а? А не бедно будет. Нет, сват, подвод шесть нужно. А где мы их возьмем? Шесть-то подвод. А что, найдем. Эх ты, а сколько лишних ртов? Одного винища вылакают, страсть одна. Но, коль ты настаиваешь, сват, я перечить не буду. Шесть так шесть. Да и то сказать, не каждый день бывает свадьба, а? Ну что, сват, по рукам? Ну, что ж, по рукам. Ну, так, ну, помогай тебе Бог. Будь здоров, сват. Оттуда ты, Эрнестона, вообще встречаешь? Ишь, к ужинному мосту надо было прийти, а ты сидишь. Лучше! Бегу, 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 родимый. Бегу, бегу. Я. Федотья! Держи! Наряжай вишенку, как принцессу! Держи! Как бедно живем, на весь свет орем! Вишенка, принцесса моя! А ты дура! Чё? Что рожа, что кожа одно и то же. Иной красив, зато зубы на полку положишь. Вот так. Ещё. Будя, об счастье твоем пекусь, ступай. Ого, с тобой, доченька. Участливо. Дереви, дура! Эх, пить будем, да и гулять будем! Ай, как снег придет!
суженый мой ряженый. Скоро меня в церковь повезут. Слышишь? Слышу. Ну что же? Что же ты ждешь, Ваня? Что делать, вишенка, коли узла не развязать? Ваня, уйдем. Голубчик, в Астрахань, в Саратов. У меня там сестра есть, Варвара. Уйдем, Ваня, голубчик. Нет, никуда я не пойду. Что я, цыган какой, или калмык-кочевник? Думаю, здесь земля. Вот коли б денег тысячу, я б твоему отцу ради любви нашей. Ваня, Ваня, голубчик, что ты говоришь? Может быть, я первый раз в жизни люблю. Может быть, в первый и в последний. Да что ты, голубчик? Да неужели за тысячи мне любовь свою терять? Да ты мне скажи, Фрося. Выбирай, дом, мать, отец, дом или ты. Только ты мне это скажи, Ваня. Только ты мне это скажи, голубчик, голубчик. Ты мне это скажи. Да что же там, Господи, пропадать, что ли? Ваня. Береги. Ваня. На большом мору. Ваня. Ну что же ты? Бог простит. Ваня. Тише. Нет, то у дальнего переезда. Лапша. Фруся. Ничего, Ваня. Все прошло. Будь что будет. Обереги твои. Вон там, на лугах воют. Но он спросит, Ваня. Спросит. Кто спросит? Бог. Хороший мой, голубчик мой, Ваня, я до гроба любить тебя буду. Прощай! Прощай! Thank you.
эти изверги! Изверги! Горько! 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 Ах, теща его добролазка моя выводила ему краснодевицу! Ах, вот это мое, мое суженое! Ах, вот это мое, мое ряженое! Ну, лепые! Ах, милый, идем под несушеную, в кабинет ее веди, колоколь сами, колоколь сами, колоколь. Наша вишенка в родную хату. Пусть молодое житье ваше будет, как этот хмель. Вейтесь. Иди, иди. Вейтесь друг около друга и весело, и бражно.